Актору не в умінні пробивати стіни, а в умінні знаходити двері. Сьогодні зустріч для вас із тим, хто уміє знаходити виходи в будь-якій ситуації, а за потреби і зламати стіни. Молодий, перспективний, професійний Алім Набієв багаторазовий чемпіон світу із тайського боксу та кікбоксингу. Yes. Вітаємо вас! Привіт, салом Гамарджоба? Правильно я привіталася. Інтернаціональне вітання для інтернаціонального чемпіона. Ліме, твоє ім'я в перекладі означає вчений, а потім ще до тебе міцно приклеїлося друге ім'я або ж так псевдонім професор. З чиєї легкої руки ти став професором? Мені було 16 років, це було в Одесі чемпіонат України. по тайському боксу і на меня ставки не, не делал. на лет 10, минимум 5. И еще плюс у меня моего личного тренера тогда не было. Он уехал с моим другом, с моим одноклубником за границу, помогать ему секундировать. И заменил моего тренера, его лучший друг с Днепропетровска. Как бы, и он мне секундировал, помогал побеждать. Как бы. Три боя я провел в этот день, точнее за этот турнир. И в трех боях одержал победу благодаря нему, как бы, он то, что говорил, я то и делал, и ни, ни одной, как бы, ошибки, ничего не сделал, и из-за этого он меня назвал профессором, то, что умно дрался и умно победил всех бойцов. Ну за ты что умеешь анализировать тактику своего суперника. Да да? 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 Ну, справжний профессор. <laughs> а вот как ты пришел до боксу? Адже в детстве в тебе был выбор, что-то футболистом стать ты профессийным, боксером ты выбрал? Бокс, чему? Да, начал я в 6 лет где-то заниматься спортом. Начал с футбола, бегал, играл в футбол во дворе. Потом меня дядя отвез на стадион Уорскла. попробовать себя, как бы записались на секцию футбола. И началось получаться. Тренер меня полюбил, я был последним защитником правом умел защищаться уже в 6 лет, как бы не пропускал нападающих в зону вратарей, выбивал далеко мяч, тренеру это очень нравилось, и мне, в принципе, нравилось. И 4 года я прозанимался футболом, но в то время у меня не было гражданства Украины, и я не мог ездить за границу. И мне как-то обидно стало, все, вся моя команда ездит, а я не езжу. Ну и мне... Э, еще параллельно захотела заниматься тайским боксом мои друзья братья все занимались этим и предложили мне тоже попробовать там говорят не надо никакого гражданства ты можешь ездить по Украине выступать за город Полтава как бы и стать чемпионом Украины ну хотя бы ну я начал заниматься тоже начал получаться как бы у меня везде все вот слава богу что получается в любом виде спорта я могу начать и как бы все получается и начал тайским боксом заниматься где-то недели две протренировался, тренер меня заметил, и поехали мы на первые выездные соревнования, это было в Коблево. Э, первый бой провел против Одессита, одержал победу, и во втором бою в финале я проиграл очень опытному сопернику, он уже полтора года занимался, я недели две. Проиграл я ему в финале и занял второе место на чемпионате Украины по детям. А вот такую первую перемогу свою помнишь, когда действительно отримав получил... Эндорфины, проплыв счастья такая справжняя перемога. Ну, это, наверное, было по профессионалам. Это уже мне было лет 15. Э, в Луганске дрался. Тоже соперник старше меня было. Много ответственности много было. Приехали мои родители, друзья за меня болеть. Это был мой первый профессиональный бой. И слава богу, все быстро произошло. Во втором раунде накаутировал соперника, который старше меня был. И это была, наверное, моя из самых первых ярких побед. На старших тебе счастлить. Ну да, как бы тренер меня с самого детства учил то старшими спарринговаться, боксировать. Чем соперник сильнее, то ты еще больше становишься сильнее, на нем зарабатываешь опыт. То есть тактика работает. Да, и уже в лет 15 я уже всех выиграл своих ровесников. И тренер меня все время оставил соперниками на 3-4 года старше, чтобы я набирался опыта. Нині у твоїх цих чемпіонських титулах я навіть не можу всіх порахувати. Їх так багато твоїх перемог, титулів. Можливо, давай зупинимося на найновішому, на найсвіжішому, по свіжим слідам пройдемося. Яку перемогу приніс зараз? Последній бой у мене була во Франції. В Марселі дрався за титул Чемпіона світу серед професіоналів. Це був п'ятираундовий бой проти Француза. Йохан Лидон, это очень знаменитый и сильный боец. Ему 32 года, на 10 лет старше меня. Пять раундов бою, очень тяжелым, кстати. Четыре раунда дали в мою пользу, и один раунд дали ничью. И выиграл вот самый такой известный в тайском боксе WMC титул. И завоевал, привез его домой. Это уже седьмой пояс мой. Вот так вот. А что чекать дальше? Это же только начало, я так понимаю, 22 года, ну все, да, 22 тільки... года это только начало, но по моим титулам и рейтингу, как бы, люди в 30 только такого доб добиваются. Я вот, слава богу, заработал свои 22. Еще много впереди, очень много тяжелого впереди, но следующий год у меня много предложений драться с сильными соперниками. Сейчас я отдыхаю, как бы ни, ни о чем не думаю, но в следующем году будет очень много турниров и очень много соперников, как бы нужно будет готовиться и быть готовым побеждать. Ну я вже розумію і бачу, що це неправда, що ти говориш, що ти зараз ні про що не думаєш, а відпочиваєш, все одно ти думаєш про перспективу, і от як ти, які настанови, чого чекати? Це ну, найграндіозніше. Ну, коли у тебе відповідно, все одно равно є з ким же я буду і звісно, кого ж мої менеджери промоутери знайдуть мені якого суперника. І все одно, так, да, не виходить просто розслабитися і просто відповідати, все одно голова десь там. І я думаю, що. предложение есть в Азербайджане, будет турнир за титул чемпиона мира, за пояс снова драться. Будет 8 бойцов со всего мира и определится один чемпион в этом весовой категории в 75 килограмм. И как бы я претендент на титул, и как бы и все ставки на меня, что я выиграю. Вот первый турнир, я думаю, что будет там. Сколько тебе килограммов? Ну, сейчас, э -э -э, во время отдыха, то 82-83. Але а, в категорії до, 70. до 75. Тобто, треба ще буде скинути ну, да. ці полтавські наїдки. Да, да. Але А от 188 сантиметрів і 75, чи то 82 кілограми щастя просто ж так не приходять. Це все велика праця. Я пропоную згадати і поринути хоча б в хвилину твого тренувального життя. I'm в твое життя, перемога, счастье. Бачу, по видео, что колено — это твоя фишка, та? удар коленом. Да, це это така зброя, моё оружие, да. уже все мои соперники сразу же смотрят на колено, чтобы не пропустить <laughs> удар. Да. Все опасаются колена, как бы с детства уже наработано было бить колени, рост позволял, и колено как бы сразу стало моим оружием. Я начал всех своих соперников выигрывать из-за коленей. Хватал за шею бил колени, как бы. И соперники ничего не могли сделать. Но сейчас по взрослым дерусь, по профессионалам, и мои соперники сразу же опасаются и ищут, как от этого коленя защититься. Ну, все уже боятся. Ну, в тебе еще такая тактика эффектно вести бой. Да, в тебя такие яскравые подачи. Что-то напоминает шоу. То скажи, для тебе бои это больше шоу, или это таки спорт? Чи вони не отъемные две части? Треба розважати Но... No, если просто бои были, то ты никому не интересен был бы. Надо и шоу показывать, и заинтересовать организаторов турнира, чтобы тебя чаще приглашали. Так же само зрителей заинтересовать, чтобы они смотрели, болели за тебя. Если ты будешь просто скучным бойцом, то никто за тебя болеть и кроме, наверное, родных там и близких, никто не будет болеть и приглашать на другие турниры. Надо показать себя, что ты умеешь раскрыться полностью в ринге, на публику поиграть. Это все ну, с опытом приходит. Не все бойцы могут отвлекаться на этом. Есть бойцы, которые только настроены на бой, ничего не могут сделать во время боя, там показать там руку поднять или улыбнуться. Но у меня это получается. Я стараюсь играть и на публику и одновременно там пообщаться с кем-то успеваю во время боя. Ну, как-то на опыте вот так. Ну, это тоже эффектно. Мне даже кажется, что таким чином дратуешь своего соперника. Ну, в первую очередь, да. Я его отвлекаю, расслабляю. Он думает, что я отвлекся, но на самом деле я все вижу. Вижу, когда он опускает руки во время этого и наношу удар. Он вот звится и профессор. Ми згадали про громадянство твоє, що така ще твоя фішка інтернаціоналізм. Адже ти виходиш не з одним прапором, ти певний час жив у Грузії, Україна, прапор України, Грузії, обіймаєш прапор Азербайджану. Як ця твоя штучка Так, да, Я как бы, за мир во всьому світі, родився в Грузії. Вот. по національності азербайджанець з детства вже з трьох років, з чотирьох я прожив. Приехал в Украину уже около 20 лет, 18-19 лет, живу в Украине. Но сейчас я на контракте в Москве, мой тренер уехал туда и провожу сборы и тренировки в Москве. И также выступаю за Укра... с украинским и азербайджанским флагом, потому что в Украине я э, ну, как бы род... практически родился, можно сказать, здесь с детства, с садика. а азербайджанський прапор там і націоналізм якби я виступаю за двома флагами — Україна і Азербайджан За багатьма версіями авторитети авторитетів ти найкращий у світі От скажи як з таким статусом жити адже це мабуть і приємно і якась відповідальність Ну да, это бо очень большая ответственность э надося правильно вести, потому что многие люди, діти, в першу чергу за тобою слідять і ставлять примір, надо їх как бы делать правильные вещи, чтобы дети правильно тоже шли и нигде там не курили, не пили. Если я тренируюсь, дети смотрят, значит, я не тренируюсь. как бы надо показывать пример им. Да, это очень-очень большая ответственность. Как бы. И иногда не верится, что я достиг своих 22 года, столько всего, победил много раз чемпионат мира, Европы, как бы являясь по профессионалам в топ-5 где-то в мире Ну, Значить, правильно йду. <рес> <рес> На правильному пути. <рес> Направду найсильніший, один з найсильніших. Скажи, будь ласка, є такі речі, які найсильніша людина боїться? Особисто в тебе є якісь фобії? Абсолютно. Mm, Навірно, ні. Да. Только Тільки Всевишнове боюся і все, більше нікого. Іще е, одна складова спортсмена це ж не тільки тренування, а й правильний відпочинок. Як відпочиваєш, розслабляєшся, релаксуєш. Ну, во время тренировок, например, просто тренируюсь, я могу максимально, что сделать, это на выходных сходить в кино. Вот так я отдыхаю каждый Улюбленные день. фильмы есть? Да? Ну, сейчас какие-то, честно, фильмы не очень, потому что какое-то все нереальное. Раньше было фильмы интересные и были как бы примером для нас там боевики вандам там Жики чан там было О! интересно да? а сейчас как бы все какое-то нереально и так смотришь на один раз и все потом даже его не вспоминаешь Это а во реалисту. время отдыха вот в полтаве ну провожу время с друзьями у меня много здесь братьев друзей которые все время поддерживают вот родители родственников очень много ну, пока со всеми увижусь и вот так и заканчивается мой отдых про братьев часто вспоминаешь. Мусульманская родина, много вас? Смотрит? Да, конечно. В первую очередь, когда я выхожу в ринг, они все время рядом поддерживают. Даже если не рядом, то мысленно все время там звонят, там пишут. Все время я их чувствую, поддержку, их. Выхожу в ринг, побеждаю, и сразу же они... Сразу... Разделяют да, твою да. радость. Сколько у тебя братьев? Э, ну, родной брат у меня один, ему 17 лет. Зовут Заву... Денис. <laughs> как бы, Тоже а... спортсмен? Нет, не спортсмен, он больше сейчас он учит иностранные языки, в будущем мне поможет тоже переводчиком будет, как бы это тоже плюс Спорт Статегия. его, спорт его не пошло, ему не нравится, но хоть правильный путь взял, что иностранные языки сейчас очень нужно знать, и мне даже в будущем очень нужно будет его помощь. А під час боев, ты ж часто ездишь за кордоном, то там. Пытаешься как-то отдохнуть, познакомиться с новыми местами, странами? Да, много где был. Если у меня бои только, то, например, 5 дней длится турнир. Первые 2-3 дня приезжаешь, адаптируешься, взвешивание, после боя еще день отдыха. Отбоксировал, день ты можешь погулять, экскурсия. Но если честно, все время приезжаешь, первый день ты можешь, если успеешь, где-то погулять, там, увидеть город, страну. Там. А потом уже ближе к бою, тебе ничего не хочется, ты настраиваешься, а после боя у тебя уже все болит, ты никуда не хочешь идти, и просто в номере лежишь, и после отдыха ты сразу на самолет и домой. На фотографиях мы бачим, что ты часто на велосипеде подорожуешь. Это тоже твоя такая слабкость? <laughs> ну, бывает, да, с друзьями могу поездить. Это, во-первых, очень полезно и очень хорошая нагрузка как бы на ноги, можем собраться, поездить до да, километров 40-50, там какой-то другой город съездить, компанией покататься туда-обратно. А когда отдыхаешь, у тебя есть запланована зарядка ранкова, какие-то такие вот Да, дня? когда у меня отдых, то хотя бы, ну, бывает такое, что даже не нужно ходить в зал, но в неделю три раза надо поддерживать себе форму, как бы через день отдохнул, ничего не делаешь, на следующий день пошел в зал, покачал пресс там чуть пробежался раз, раз ну, разминку сделал как бы это нужно потому что спортсмены если не тренируются то они сразу же потом на следующий день становятся как бы нету желания идти на тренировку надо себя перебороть и по графику все делать Тобто перебороти, так? Це да. не це не так, що в тебе ломка треба вже йти в спортивний зал. Ні, треба перебороти себе. Пойти, да. А часто доводить, доводиться боротися з самим із собою. Що говорить твоє внутрішнє альтер-его? Так, да, дуже часто бувало, що не хочеться їхати там, на збори, на тренування, вставати в шість утра, йти на тренування на вулиці холодно. Але ти вибрав путь путь чемпіона, якби і треба йти і добиватися своєї цілі. ты поставил цель, цель надо идти до конца. Как бы много людей поддерживают, верят, верят в тебя, и ты не можешь взять и на полпути просто взять и все бросить. То мотивует только то, что есть мета, или а еще какие-то штучки? Ну, как тебе? бы есть цель, и как бы родственники мои, все родители, они гордятся мной, и я не могу подвести их. Как бы, благодаря им я еще больше стараюсь тренироваться и побеждать. Может быть, еще одна важлива складова жизни спортсмена ⁇ это харчування. Ты харчуешься правильно? Во время подготовки стараюсь правильно питаться, потому что питание ⁇ это на первом месте. Как бы, если плохо питаешься, то и дыхание, и там, тренироваться будет тебе тяжело. Но когда нет тренировок и подготовки, ну, бывает, не могу удержаться, пойти съесть пиццу там, или в Макдональдсе поесть. Так, ну, очень редко, раз в месяц могу себе это позволить. У меня нет такого, что каждый день, там, 3-4 раза в неделю, как люди кушают в Макдональдсах, ну, это, это очень неправильно. Ну, вот в Полтаве 82 килограмма, на чем он набрал? Наверное, чем чем вот последние 2-3 дня, часто в, в гостях у бабушки, вот, свое национальное, там, блюдо бабушка готовит, и, как бы, очень... Азербайджанское? Да. Яке? Well, I think it's Hinkail, как сытно. Как бы 2 3 штучки съешь, уже 2 кг, там можеш набрать свободно. Оно дуже большое, такое, а які ще традиції ти підтримуєш? От взагалі, як жити? Ми православна країна, ми мусульмани, як поєднується ці традиції? Нема різноголосся? Да Всі вірять все в одного Бога. Просто нужно верить и не грешить, стараться. Я думаю, все равно все придут к одному и тоже, ну как бы, все туда же и придут, и одна дорога. А если бы твои боксерские рукавички умели говорить, что бы они сейчас про тебя сказали? <реш> не знаю, наверное, они соскучились как бы за мной, и боксерские перчатки я уже не одевал, наверное, ну, недели три. И они, наверное, соскучились и говорят... Давай одень і побегу <ріст> в рингі. Аліма, коли ти знімаєш свої боксерські рукавички, приходиш додому, ти інший, аніж ти на ринзі? Так, да, я зовсім інший. В рингі я можна сказати, злой. Ну, угу. Про а, це і питаю. Да. <ріст> Агресивний. Агресивний, да. Коли я знімаю перчатки, я зовсім інший. Мені важко вивести. себя как бы разозлить там, чтобы я на кого-то руку поднял на улице, это очень тяжело сделать. Но в ринге совсем другое, и когда снимаю перчатки, совсем другое. Стараюсь быть, ну, добрым, обычным, без всякой звездной болезни там. Со всеми общаюсь, много людей пишут там, отвечать им по возможности. Ну, обычный человек. Мылый и пухнатый. Скажи, пожалуйста, для чего ты отрываешь наибольшее задоволение? Есть моменты, когда ты проводишь с друзьями время, даже сборы, собираются все одноклубники, там, люди, с кем тренировался. И вот классно, когда вы вместе идете, добиваетесь своих целей, тренируемся вместе, питаемся, просыпаемся. И это очень ну, хорошее удовольствие, когда все вместе делаем одно дело ну, вот эти моменты, когда вот на сборах много моментов смешных, там, ну, как бы, когда хорошая компания и хорошие люди рядом, вот эти моменты, ну, не передать, как бы, это надо просто почувствовать. И прожить. Да. Алима, у что ты веришь? В каком смысле? Ну, вот, как ты понимаешь, ассоциативно. Во что я верю? Верю, верю, верю. Ну, в первую очередь верю в Бога, потом верю в мечту если ты мечтаешь и ставишь цели, то ты обязательно добьешься своих целей. Вот у меня, если честно, я не верил в это вначале, что я могу добиться таких результатов. Но я потом стал верить и поставил цель, и добился своих целей, как бы уже много чего добился. И после этого я начал верить, что все возможно, нет ничего возможного. Аліме, я тобі бажаю, щоб ти і надалі вірив у себе, вірив у свої сили і був завжди першим. А нашим глядачам ми теж бажаємо боротися і перемагати у своєму житті, перемагати над собою і будь які невдачі відправляти у нокаут, так як це робить Алім Набієв, багаторазовий чемпіон світу із тайського боксу та кікбоксингу.